многодетный папа. Папа у нас лидер в семье. Он умеет повести за собой. Мы поддерживаем друг друга. Заботимся друг о друге. Один в семье опора для второго. И мы Гера, ты собрался на море завтра? А? солнце, ветер, море. Давай, давай, тащи, тащи. Господь, Отче наш, сущий на небесах. Детифришники. Мама. Ну-ка, сыграй на саксофоне, сынок. Эй, банда. Смотри, какие облачка, Гера. Мама, вы что, без телефона? А? Без телефона? А? Чупа-чупсы. Кто на море приехал? Чупа-чупсы. Чупики. Гера. Мам, давай, говори, ты будешь спать? Да. Давай, Сейчас, Кирилл, Леня, будешь спать? Я тоже буду спать, если честно. Отлично, Я отлично. устал в 5 утра. Да, дай сосуд. Дай. Ам. Гера, ты с мужиками пойдешь ром пить? Ку-ку! Эй! А он сам не может, да, сидеть? Привет! Дед! Не валяй. Ну-ка, помаши маме. Он какой-то неправильный. Я пошла. Рулевой, рули сюда. Я тебя держать должна, что ты уходишь. Давай. Руку давай. Я уже плаваю. Давай, я научусь. Давай, иди сюда. Давай, иди сюда. Ты прыгай. Пойдем.
боитесь? Вообще ничего не боится. А? Сейчас Дианку побежит, ты хочешь купить. Кто на море, Гера? Второй раз уже. Что такое? Лови. Не нужно мяч. На каму. Гера. Смотри на каму. Глянь сюда. Не хочешь с головой окунуть? С головой не хочешь окунуть? Странно, ты ж не плакал. Ну. Кира, ну как тебе вискарик? Katılmak isteyen misafirlerimizi bekliyoruz. Last Five Port Fish'te izleyebiliriz. Папа фотографирует. Пойдем туда сфотографируем.
Гера. Дима чешет. Первый раз за 4 дня. Сильвермен. Короче, хочешь? Иди к папе надо. Что ты Сильвермен? А? Что ты Сильвермен? Вышел покурить. То есть, надо когда покурить. Ну куда ты пошлепал? Ты бахалка, иди сюда. Ты не прыгай сюда. Все, и дай. А я заберу тебя. Забирай, забирай. А так нельзя делать. Пусть Ляля поиграет. Давай вот на этом поплаваем. Будешь плавать? Пойдем за соком пока. Пойдем? Пойдем? Пить возьмем. Пить возьмем.
Вкусное мороженое, Гера. О, кому светящиеся ботинки купили, а? Это... Опа-ля. Да, весь светится. Тырыц, тырыц. Покажи всем, как ты ходишь по морю сам. Помаши привет. Дед, помаши маме привет. Смотри на маму. Не хочешь салфануться? Ребятня. Мама. Давай, смотри на папу. Помаши папе. Гера, привет. Кто лопает мороженое банановое? Помаши бабе ручкой. Привет, привет, баба. Скажи, завтра на 2 недели к тебе приеду. Он сам, он ложки хочет лопать. Гера, кто тебе там щекочет? О, привет!
Где папа? Маши папа. Потанцуй. Потихоньку. Ты видел себя? Ты как свинюшка сидишь. Что, понравится тебе, да? Она испугается, мне кажется. Девушка же, да? Мальчик? Мальчик. Мальчик, что такое-то? Сразу обиделся. Хочешь попробовать? Хочешь? А он не клюнет? Думаю. Потихоньку. Только да. Его нельзя дергать. Трогать нет. Просто вот так. Да, пальчиком. погладить просто. Вот так, пальчиком. Класс? Нравится? Нравится попугай? Кто домой летит?